Всем привет, вы на канале Электрик Автоблог И сегодня у нас просто блядовозка на обзоре Самая крутая машина Audi 80 в куз... Не, подожди Я... Audi 80 в кузове B4 Ну, як ви паняли, сьогодні у нас на обзорі опять же, німецький автопром. Це Audi, так сказати, а нове покоління b 3 кузова. Випускалась вона з 91 по 95 год. В Європі її взагалі називали Audi 90, а в нас вже почали називати 80. Таких автомобілів в седані випустили около. Мільйона ста екземплярів. Блять, я тобі відповідаю, я не можу палець, блять, не я піздець. Подивись <різь> на нього. Ай! Сука, серь, вони напо! Ой! Ебать воно. Ааа! Блядь! Тут стой, сука! Она вжалила, хули ты ржаш, на, подержи, блядь! О! Она гоняется за тобой, иди ты нахуй! Он... Та не, вона вот там где-то стоит. А как вона летела за ним, блядь? О! Если вот эта хуйня у него в пальце осталась. Нихуя, себе там чувствовала. Так, как я и сказал, уже Була перед цим модель B3 і її змінила ця модель. Вже почала конкурувати, так сказати, в, по комфортабельності, по всьому з BMW і з Мерседесом. Ну іменно вже оця B4. Ну Так, слегка я вам розказав. Я, як звичайно, технічні характеристики даного автомобіля вам розкаже більш продвинутий парень цій сфері. Як да. тут капот відкривається? Вот так, бэм, О, бэм, бэм. так, парни, я не знаю, что рассказывать, короче, я сразу это скажу, но тут стоит двухлитровый мотор, короче, я забуду. восьмиклапанный, да. Короче, Веселей веселее рассказывай, ебаный да, в рот. Да ебаный в рот. Не, ну это грустное ты, лицо, ебать. Тебя как будто тараб... тарабаны <laughs> на <щели. laughs> Короче, с системой, короче, моноинжектор топливный. Ну, вроде нормально, да, пизду, я кажу, машина вроде рот Что то так? Мы имеем уже, ну, на ти да, АБС. Нихуя себе. Деди, Во, Сука, хуйня, огромная. Мы имеем ГУР. Деди. Да я ебу. Такая да я ебу, брат. А, ну он оно, брат. Ну насос, бачите? Класс. Классно, да? <свеч> я тоже так думаю. Короче, мотор мощный, имеет 116 лошадиных сил на переднем приводе. Коробка механика, пятиступка, да? да? А их, кстати, не выпускали, только на пятиступке было. Э -э ну, еще были вариации на автомате, но данный автомобиль на механике. Понимаем, что все красиво, пиздато, нереально. <клес> Сдуется машина, владелец скажет, 180, так не хуй делать. Сколько максимум? 30. Не, да. Это 190? 190. Википедия так и каже, разгон до сотни, что около 12 секунд. <клес> Так, короче, насчет трейда, понял? Тихо Серега А, ну давай. Давай, ты, ты отчитывай. Да? Да. Ну давай, а Раз, два, три. Ух, ебать. Нормально киданул, блядь. что про буксовку туда-сюда. Не, ну можно было четвертый не включать, третий достанет. Да не, еще, еще чуть-чуть больше. Все, включимся на втором заезде. Я готов. Готов? Готов? Готов. Раз, два, три. Буксал больше. Да, буксовал секунд, может, 3. Блять, тут бежала в салоне. Пошла ты нахуй. Букс занял уже много. Да, да. На секунду дождь. Ну, вот такие результаты имеем. Нихуя себе. В машине 30 год, ребята. А она, не она... башит 14 20, секунд до но... сотки. Да. Ческейка, первая попытка. Ну первая 14, да, 9. Так что нихуя себе. Ну, все, продолжаем. смотреть видеоролик ролик. Внешне мы имеем вот такие, еще вроде бы заводские 15 диски, так сказать, лети красивые, нереальные, на зимней резине. Мы имеем тонировочку, имеем люк, блять, ну то до него мы вораемся в салоне. И имеем вот такую. Бак, на сколько бак литров? Бак на 66 литров. Ну, дать пишут 66, дать пишут 70. Ну, короче, будет 70. На заправках 80 все, может быть. Ну, короче, имеем вот такую жопу. Давай сразу перейдем к этому, к нашему тесту. Вот такая насадочка на глушитель. А, это не насадочка, это глушитель. Короче, крутая система. Заводи ходули на них. Я хуй делал. Буду... Проверяем выхлоп. выхлоп. с электрика автоблока Йоу. Ну, гамба. А что, газовать будешь? Короче, Танец. как вы бачили, вру тут делает. Да, что-то имеется в этом выхлопе. Так для себя понял. Реально. Не реально. Mm -hmm. Короче, падаем. А бибика не робит? Наверное, без заживания не робит. Серега, биби... Проверь, ну да. Это твоя бибика? Який ключ? Вот okay? этот. Да. Какого хуя? А, руль был <звук> Так, все, я думаю. Бибика есть. Бибика работает. Знаешь, что я хочу сказать? Что самое <звук> пиздатое, что есть Блять, сами здоровые часы. Да, <реш> да, это пизда. В машине, когда нема часов, то это пизда хуяво. Сусы для понта на шоу не <реш> Сколько времени? Ну, часаху часы тут, посмотрите, огромные. Сколько времени? Короче, у нас тут все так красиво, аккуратно. Да. Кнопочки, бам. Аварийка работает. Что <laughs> это вообще? Это что? Это что? Это стекла. Это что? Ту Туманка, наверное. Это что? Опускать свет, поднимать. Вау. Это что? Ну печка холодная, горячая. Печь. Вниз. Вниз в ноги. Бэд. Это вот сюда. В это. Печка. Это печка. Вентилятор. Скорость? Да, скорость. Вау. Да, да. Короче, имеем вот такую ручку. Ну и даже всяк за Блядь. Ну короче да. Имеем airbag. Подушка безопасности. Парни. Одна? Ну, я так понимаю, да. Ну, нифига себе на те года. Нихуя себе, короче. Если полностью хоть. О. Блять, 95-й год, ребят. Парни, электролюк, электролюк. я ебал Вот так можно ба... Просто вы молодой пацан. В татуировках бородатый парень, короче. И вы седаете в свою ласточку, загружаете девочек сюда, туда. Сид... Ну, музычку накручиваете. Достается цигар. Да, цигар достаете, курите. А девочки вылазят в лючок. Ну, ладно. Что тут еще? Крути зеркало. Ой, электрика, регулировка зеркал. Все четко работает, круто. Ну, крутить не будем, чтобы не сбить, так сказать, настройки. Везде а какого хуя нормально? Бардачок. Опа. Там пиво. Бля, чека закрыть, О! Ну, в принципе, что еще рассказать. Зеркальце есть? Конечно. Там есть зеркальце? Нет, тут нема. Ну ты знаешь. давай все. Бам! Вообще, ебать, едешь С кайфом. Короче, четко, жестко. Да и все, ебать. А, подожди, что тут? Что это? Не папельница. Что это за лампочки? Это папельница. Папельница? Да, да. Блять, фокус не словил. О, словил. Короче, И тут жестко. тоже. А, О, ты понял? Диви. Тут тоже пепельница. Тут есть зажигалки, но цигарей нема. Цигарей носятся при себе. Цигары закончились. Цигарей. Да, да. К Короче, я не знаю, такий у нас получился. Может чуть коротковатый или скучноватый. Ну, надеюсь, нормально. Ну, рассказал так сказать. Так. Такая крутая машина. Если вам Охуенно. такие машины нравятся, то спускайтесь в комментарии и напишите, что это, да, жесткая тачка. Спасибо за просмотр. Я с вами прощаюсь. Я тоже. Короче, я... Пока. Вот так. Глуп. Надо, блядь... Надо так глуп, чтобы был